Всем привет! Мой земляк и подписчик канала Павел поделился рецептом зубровки, и я решил его сделать. На пол-литра 45-градусного спирта или же просто бутылки водки нам нужно одна большая травинка зубровки и сироп, который приготовлен из одной чайной ложки сахара. Ну вот, примерно одна травинка зубровки, ее нужно сейчас порезать на мелкие части. Траву закладываю в банку. Заливаю алкоголем. Добавляю сироп. Закрываем крышкой. И ставим на 2 недели темное, теплое место. Прошло 2 недели, и настало время профильтровать зубровку. Начинаем дегустацию зубровки по рецепту от нашего подписчика Павла. Наливаем. Цвет такой нежно-травяной. Легкий-легкий такой, желтоватый, красивый. На запах. Запах сушеной травы. Сухого сена с каким-то разнотравьем. Глубокий такой запах. Пробуем. И на вкус также. С ароматом, вкусом сухой травы сена такое. Как зубровка, как и положено. Вот именно настоящая зубровка. Очень хороший вкус, сбалансированный. Очень хорошо пьется, легко заходит. Рекомендую. Спасибо всем за внимание. Спасибо Паше за рецепт. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!